Приятно видеть вас вдвоем. Вы вначале были вместе в одной партии «Удар», потом вместе были в блоке Петра Порошенко, теперь вы не депутат, вы вне фракционы. Это вот тоже кроме... хорошо, да? Я думаю, что это нехорошо. Вы, кроме как здесь, на программах, еще общаетесь, поддерживаете связь? Ну, безусловно. И кофе пьем вместе, и чай пьем, и спорим вместе, и ругаемся вместе. Все хватает, слушайте. Егор молодой политик, я уже старый политик. Егор романтик, я циник. Ну, такое вот. Получается, у нас такой симбиоз. Иногда иногда хорошо говорим, иногда не очень хорошо говорим. По-разному бывает. Я согласен с Виктором Васильевичем, добавить нечего. И вообще, в принципе, в первый раз, когда с Виктором Васильевичем встретились, после того, как я уже был лишен мандата, мы там собрали, к нам присоединился Виталий косько и начали коммуницировать с адекватными депутатами, такими как Наем, Лещенко там, и прочие. И самое главное общаться и понимать, что нам нужно, да? Ведь если мы хотим построить дом, ну грубо говоря, новую страну, эта страна вначале у нас должна родиться в голове у всех, причем. Если она в голове родилась у каждого по-своему, то, соответственно, будет то в лес, то под дрова. Нормально, нормально. У каждого по-своему нормально. Главное потом найти общий знаменатель. То есть все-таки романтика. Ну, все равно, я же говорю, что романтика, <laughs> а, оно, оно, оно так не получается. Всех все равно, у всех, каждый будет свое, свое видение. Но самое главное, это договориться. Самое главное, это найти общее. Вы сегодня продолжаете день вышиванки. Э, постирался. Сохнет форма и пиджак. Где ваша работа более важна? Когда вы были комбатом или Если бы я не депутата? пошел в депутаты, меня бы уже убили к этому времени. Это, во-первых. На меня и так было одно уже покушение в феврале 2015 года. Там погибли слева, справа люди, перелом черепа, мне человек отдал каску одного. Это во-первых. Во-вторых, мы набрали за это время опыта. Мы посмотрели, какого сорта люди нами правят, как система организована. Установили много контактов с западными партнерами. Почувствовали локоть Людей, там однопартийцев, причем суть на разных людей. Мы раньше не сработались, если бы не было этого опыта. Все правильно. Потому что если не брать на себя ответственность, то мы отдаем управление страной каким-то негодяем. Мы сейчас не у власти, но уже контуры общие, как это делать, вырисовываются. Не жалею ни минуты. Юлия, здравствуйте. Добрый вечер. Вот вы столько лет были военным, а теперь народный депутат. Вот вы скучаете по своей предыдущей профессии. Первая профессия военный летчик. Это профессия. Выбиралась очень тяжело, но он, э, это профессия, к которой к ней я стремился все свои школьные годы, и она доставляла мне летная работа большое удовольствие. И, конечно же, я скучаю за своей профессией. Я понимаю, что в нее вернуться мне будет очень сложно уже просто и по возрасту и ну, по другим причинам. Да, конечно же, да, скучаем. Ну, иногда заезжаю на аэродром своими товарищами, наблюдаю за полетами. Небольшой такой релакс авиационный. Общаетесь с теми, с кем вы служили в Крыму? Те, которые вышли и находятся сейчас на территории Украины, в Николаеве, да, конечно же. Здравствуйте, меня зовут Инга Мизеря, это Автолайф. Программа о том, что происходит за кулисами шоу Савика Шустера. 18 мая, день памяти жертв геноцида крымско-татарского народа. В этом году Украина впервые на официальном государственном уровне чтила эту трагическую дату. На концерте реквиме в Национальной опере президент Петр Порошенко заявил о планах по созданию в Крыму национальной автономии крымских татар, а начал он свое выступление со слов «Сегодня я крымский татарин». в Крыму Національної автономії кримських татар з повним зрозуміло гарантуванням рівних прав і свобод етнічних українців, росіян та інших етносів півострова, про що зараз казав Ріфан Чубар. Ми зобов'язані розпочати в парламенті України процес внесення змін та доповнень до розділу 10 Конституції України Автономна Республіка Крим. которые полной мірою вытекали з невід'ємного права крымско татарского народа на самовызначения в складе суверенной и независимой украинской державы. Вот 18 числа в Крыму, я уверен, что ваши друзья, близкие, были на траурных мероприятиях. Вот как это было? В подавляющем большинстве населенных пунктов люди собрались возле памятных камней. У нас есть такой хатараташ, это камень, который ну, воспоминания. В нашей традиции такое. Или у памятников их тоже немало по Крыму установлено. Или собирались других таких памятных для Крым Сатар мест в 1:45 и они вместе читали молитву по душам погибших. И ровно 12 часов, как и по всей Украине, по оккупированному Крыму. Была минута молчания. И через минуту... После этого все включили клаксоны, другие э, инструменты, которые издавали определенный шум. В то время, когда на украинских телеканалах была тоже минута молчания с метрономом, да. Вот таким образом люди показывали ну, то, что никто их не может э, заставить не собираться в этот день, чтобы не молиться по своим умершим, погибшим. Потом все люди пошли на полуденный намаз э, в ближайшие месяцы. Мечети. Но никто не пошел на те мероприятия, которые официально проводились э, оккупантами. Вернее, туда тоже пошли, но пошли те, кто никак не мог отказаться. Это учителя, э, люди, которые работают в учреждениях, чтобы их не увольняли. Но количество людей там было несоразмеримо меньше. Прийшли сьогодні з папочкой. Часто депутат какие достають якісь материалы. матеріали. мы ми от вас в ефірі. Ні, Не, тут немає жодних компроментуючих матеріалів, тут є тільки факти. я прийшов насправді з дуже цікавою відповіддю від редакції газети Верховної Ради «Голос України. Пам'ятаєте, так як блискавично голосувалося за э, генерального прокурора. Але для того, щоб вступив дії закон, він має опублікований бути в офіційному. Накладі. так, от виявилося, що між підписанням до друку номеру з цим законом і при тому, як його минуло 40 хвилин. За цей час стала діти до типографії було надруковано 40 тисяч привільників виїхати і потрапити стіни Верховної Ради. Я вам, як газетяр з річним стажем скажу, що це неможливо навіть при найсучасніших технологіях. а це до речі, порушення закону. І ми будемо вимагати притягнути до відповідальності. Це не просто змі. Це по суті одна з ланок ступлення будь-якого закону в дію, а це важливо. Це те саме, що зробити маніпуляцію з законом. Наприклад, депутати про один закон надрукують друкують другий, а виконувати буде третій. Такої буває бувало від прокуратури Київської області. Я отримав цього ж тижня ще геніальнішу відповідь. Виявляється, що справа за моїм запитом ще рік тому щодо зникнення цінності з «Межигір'я», під час 에, того, як було межиря захоплено, там пропало багато цінностей, в тому числі, ви може велико пригадуєте, легендарний золотий батон, Так, цей а, ну, Ореол, так, символ а, корупції влади Януковича. І я відповідно подав звернення, відкрили кримінальну справу, мене навіть викликали, причому ставили дивні питання. А ви впевнені, що цей батон взагалі був? Питав мене слідчий. Вягавного ну, я вся країна цей батон бачило взагалі то для початку, і він задокументований в відповідних документах, які там були. Але річ навіть не в цьому, щоб ви розуміли, що 15 грудня минулого року, а я просто слідкую за справами, які ми до яких я подаю, ця справа була закрита за відсутністю складу злочину. У мене питання. Так не було ніякого батону і інших цінностях, а мова йде, розумієте, перелік цих цінностей, щоб ви розуміли, це там позолочені банкноти, церковні ікони, що мають історичну цінність, ювелірна італійська пташка, там, рік зі слонової кіски, колекція вин, кілька автомобілів, велосипедів дитячих і дамських чомусь з його ретропарку. Тобто слідчий написав відсутність складу злочину. Тобто він розписався в тому, що всього цього або не було. Або таким чином прокуратура сказала, что мы не собираемся розслідувати эту справу. Я знаю, что вы в коридоре уже встретили Петра Магу, и вы уже показали документ. Можно еще раз для прессы? Я да, да как и говорил, как и обещал, сразу, когда произошла эта проблема с разрешением на работу Савелька, написал депутатское обращение министру социальной политики, ну, потому что это его ведомство, он его курирует. И вот я, наконец-то, получил ответ от них. Он очень смешной, потому что он, ну, как-то, первая его часть противоречит второй. В первой длинной части здесь все всё переселяется, перечисляется и заканчивается она следующим: "З урахуванням вище викладеного Міністерство соцполітики вважає, що посадові особи Київського міського центру зайнятості діє в межах наданих повноважень". В одночасно з промодельним каном Савіком Шустером було подано державне службове дона скаргу, что зону полного заявления. таким чином станом на сегодня дозвел номер для, для, для прайси, э, Шустера, на застосування праці громадини на Савіка Шустера, уто в на посаді генерального директора є ючим в общем э, ответ смешной но он говорит о том что да можно прикаваться в этом случае слава богу работать но я буду писать дальше потому что я не считаю что киевский городской центр занятости действовал в рамках своих полномочий Я считаю, что им нужно руки отрывать за эту глупость Пусть, вони Скоро починаються вибори. В п'яти округах, в семи, в семи, да? вже в семи округах, вибори. вже оголосили всі всім Це дуже важливо, люди. Я вас прошу, це дуже важливо. По цим округам знову підуть люди, які одінуть піджачки, будуть їздити, роздавати по 200 гривень. Брати по 200, по 500 гривень, говорити, що це, от я такий Дід Мороз, який до вас прийшов, і зараз буду вам вирішувати питання доріг, як зараз в Чернігівській області їздить пан Мекітас, який забудовує незаконно всі, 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 в, в, весь Київ, в тому числі берега Дніпра, Дніпра. будуть інші такі їздити і, і платити вам. І от зрозумійте це, поки, поки будуть платити гроші, і поки будуть брати гроші. наша передача никогда не закончится. Дякую. Так, Егор Фирсов, вы приняли решение с вашими коллегами, где вы будете баллотироваться? Да, я принял решение, Савик, действительно, я иду по мажоритарному округу. Я принял решение идти по 206-му Черниговскому округу со своей инициативой, с командой, с которой присоединился Олесь Даний, Дмитрий Добродомов, Тарас Тецкий и многие-многие другие. Почему я иду именно по этому округу? Потому что там идет известный беспредельщик и застройщик Максим Микитась. Егор, так да. вы решились? Решился. Вы планируете в этот раз быть мажоритарщиком? Да. Ну, а у вас продолжается еще суд по поводу возвращения вам депутатского мандата? Да, вы знаете, когда я вот буквально вчера обсуждали и с инициативой, с Лесем Данием, и с Дмитрием Добродомовым, мы шутили и говорили о том, что вот представляешь, ты пойдешь на выборы в округ выиграющих, но в том числе и завершится суд, который признает, как бы удовлетворит твой иск, и получается у тебя будет два мандата. Вот, но это, конечно, шутки. Один можно продавать? Нет, я продавать не буду, можно кому-то подарить. Кому-нибудь из фронта. Ну, это, конечно, шутки. Вот. Но на самом деле мы настроены очень серьезно, бескомпромиссно. Мы готовы дать бой в округе. Вот как вы относитесь к тому, что ваш бывший коллега по фракции, Егор Фирсов, будет вот баллотироваться? Это право каждого гражданина Украины. Ну, если бы я жил на том округе, где Егор будет баллотироваться, я бы за него не голосовал. Ни один депутат из блока Петра Порошенко сказал, Егор, куда ты лезешь? Микитас уже привез туда мешок с деньгами. Я на это ему ответил. знаешь, а я купил кеды. Обычные, новые, крепкие кеды. И я планирую обойти весь округ. Я планирую пожать каждому избирателю руку. Я планирую посмотреть ему в глаза. И я буду говорить им исключительно правду. И я выиграю эти выборы. Вы сказали, что у вас есть теперь кеды и вы будете обходить всех избирателей. Сколько у вас э, избирателей на округе? Кратко, 150 тысяч. Сколько времени он понадобится, чтобы со всеми познакомиться? Ну, конечно, прям со всеми, со всеми, со всеми. Логистика предвыборной кампании уже есть? Уже продумана. Более того, ну, вы знаете, я в парламенте, когда работал, ездил на работу на велосипеде. Вот, поэтому своего двухколесного коня я возьму с собой. Поэтому чуть-чуть легче будет передвигаться. Но я действительно планирую встретиться вот по большому счету со всеми. Кто будет финансировать вашу компанию? Насколько ну, это знаете, прозрачно как, будет? Э, это будет невероятно прозрачно. Я собираюсь э, собираюсь собирать деньги э, с помощью файндрайсинга, через интернет, через э, публичные поступления. Да, Василий Петрович, это мы ее здорово отбрили. Клаудфандинг. Хорошее слово, надо запомнить. Поверьте, старому политическому волку вы далеко поедете. А если честно, между нами, откуда деньги? Так, правда, краудфандинг. Ну, не хотите говорить? Не надо. Это немножко смешной фильм, конечно. У меня борьба будет намного серьезнее, откровенно намного серьезнее. Но еще раз подчеркну, мы планируем дать там бой. Что у вас за смешная история, с которой вы к нам пришли? История похожа на анекдот. Дело в том, что недавно я в Фейсбуке сделал репост э, одной статьи с одного сайта, ну, такого сайта какого-то странного, который э, как-то слишком усердно, э, ну, я бы сказал, лежит власти, как бы даже излишне не нужен. Статья содержала как бы посыл такой, что в Украине э, нет никаких ботов, нет никакого троллинга э, журналистов. Ну, я просто делал репост, написал ровно три строчки. После чего началась вообще анекдотическая история редактор этого сайта она написала что вот посмотрите какие статьи репостят сотрудники Савика Шустера например вот главный редактор студии Шустера но смысл в том что она хотела укусить студию Шустера но проблем Проблема-то в том была, что она меня перепутала с акеном моим Розаевым. Вот, но ну, видимо, как бы все на одно лицо и фамилии похожие. Сакен – это главный редактор. Иди сюда, в кадр, герой. Герой Фейсбука. Привет, Айдар. Мы очень похожи. Да, мы внешне похожи. И по фамилии. И внутренне. И главное, что ты теперь должен занять мой кабинет, мой стол и мясо. Да, я сразу с Акену написал, освобождай кабинет. Теперь я главный редактор студии Шустера. И пошло-поехало. Значит, один комментарий сразу 40 лайков, другой комментарий 60 лайков, третий. То есть, все хлынули, хлынули туда по наводке этого редактора, этого сайта. И на какой-то каком-то моменте я написал этой даме: что извините, но я все-таки, ну, при всем моем желании, конечно, занять кресло Мурузаева немедленно, я сказал: уважаемый, но я вообще-то не тот, за кого меня принимаете. Я не имею ничего общего с, с судьей Шустера там, и так далее. Тут был какой-то ступор. А потом э, вся эта компания огромная значит, э, принялась уже ругать меня. Вот, э, после чего... А что было потом? А потом я всех удалил к чертовой бабушке. И все это закончилось. Меня обслуживают две группы ботов. Основная масса это боты из Ольгина, я их каждый день вижу. Это российские боты, они там пишут по теме крымских татар, э, там, ну и как бы они по мне прямо вот сидят люди конкретно работают, Стоят, там по 100 аккаунтов, там под одним именем там. Но э, так как я большого интереса для украинских ботов никогда не представлял, в общем-то, да, я не пишу там разоблачительных статей про там каких-то коррупционеров, там вот это все, не пишу эти вещи про офшоры. не пишу это, не пишу. Я не представлял интереса. И тут они мне напали, ровно потому что перепутали меня. 是。So человеком, который возглавляет э, там студию Савика Шустра, главный редактор и так далее. Я бы назвал это такой смешной игрой. В общем-то меня это особо не задело, но дело в том, что э, практика плохая. Дело в том, что там кроме всех шуток и анекдотических историй это же может быть применено против любого журналиста, ну который кому-то не понравится и кто-то либо его закажет, либо кто-то решит выслужиться перед кем-то, там э, сравняв какой-то журналист с землей, назвав его там, там земным человеком, там слугой чем-то, там агентом там, и так далее. Вот и все. мова идея про Петра Порошенко. Кто В державі з тих, хто голосував за нього чи не голосував за нього, це нема різниці. Хто не знав, що в нього є бізнес? Ми не знали, що він продаватиме бізнес в офшори, щоб не платити Но податки. він його розумієте? не продав в офшори не сплативши податки. бо бу... виробиться припущення. Ви припущення. Я скажу припущення, я скажу з приводу руху коштів. Якщо можна да? дуже, коротко, да. дуже коротко дуже да. коротко з приводу руху коштів, ви розумієте, про пане Хмара? Вибачте, я я закінчу. Просто пан депутат спитав. А проблема в тому, що як ми виявили у президента. ну, целый кубло офшорных компаний. Поэтому, если вы говорите, по этой компании руху коштів не было, гаразд, але там есть ще целая низка офшорних компанії в нього і в його друзів, зокрема, там компанія «Інтраку Менеджмент, про яку його давній друг пан Кононенко сказав: Я не знаю, що це за компанія, і чи вона оплачувала рахунки на проживання моєї доньки за кордоном. Виявилося, що цією компанією володіє давній друг і Кононенка, і президента пан Зайцев. А от є ще і ця кіперська компанія, яка як виявилося... Порожня компания продала акции, свои 18 тысяч акций, украинской компании, якою владеет Петро Порошенко, за майже 4 миллиона евро. Когда больше чувствовали давление? Вот во времена Януковича, когда говорят, злочинная влада, или все-таки когда сейчас демократические силы пришли к власти? Ну, очевидно, конечно, совершенно очевидно, что во времена Януковича нам было работать э, намного тяжелее, потому что... Э, было много случаев нападения на журналистов, простого давления, там, угроз. И увольнение журналиста с работы считалось, ну, скажем так, самой мелкой проблемой, которая могла случиться с журналистом, который э, занимается расследованием. Нынешняя власть, она работает тоньше, грамотнее и эффективнее. Во-первых, потому что сам президент, медиа-менеджер, медиа-собственник, да, глава его администрации, медиа-менеджер, медиа-собственник, министр информационной политики, кум президента, медиа-менеджер, то оказалось, что власть нынешняя вот такая хитрая, что может подбирать по-византийски, так вот, плетя интриги, подбирать ключи каждому журналисту или каждому журналистскому коллективу, чтобы его нейтрализовать. Вот. Та власть перла просто как каток. Это все равно, что, знаете, все равно, что я попытаюсь вас схватить за горло, и вы начнете отбиваться руками, потому что вам сразу воздуха будет не хватать. Это будет такой жесткий какой-то жест, да? Эта власть не хватает за горло. Она из помещения по чуть-чуть откачивает воздух. Ваша но команда знаю, держится? Насколько я доступно объясняю. Да, наша команда держится, но мы под очень-очень жестким давлением. Я никому не желаю такого. Какие ключи, вот с какой стороны к вам заходят? Вот у нас есть налоговая служба, которая ДФС давит со всех сторон. Вот что у вас? Политехнологи, близкие к власти, начали очень сильную кампанию по дискредитации нашей команды журналистов в социальных сетях и в подконтрольных им медиа. Они распространяют просто тонны информации о том, что журналисты-расследователи нашей команды тупицы, что они ни в чем не разбираются, что они ничего не понимают, что их расследование это полная ерунда. Поэтому им не верьте а с людьми, которые дают нам комментарии, начиная там от экспертов, И заканчивая какими-то коллегами журналистов, на них тоже оказывается давление. Можно я закінчу. Можно я закінчу? что я не або не А еще не закрила. брехат. Украина полностью закрыла. Ну як це Долег, я в цебре. Я один я, тут. Я, я відповідаю и журналисту. Бачите, тут все сиделы. В стойку с журналистом, пане Алексей. Алексей, вы уже привыкли отвечать за все грехи власти, всех ее обеток. Да, такая роль, да? Ну, на самом деле, вы знаете, когда речь идет о продаже Припортова, я сам против продажи Припортова. Прозвучал очень важный момент о том, что э, в комитете по Насирову не проголосовали, понятно, да, там БПП не проголосовало, это понятно, БПП власть. Но не проголосовала наша оппозиция, Свобода, Лешко. Вот это вот это настоящий двойной стандарт. Мне кажется, этому мало сегодня уделили внимания. Извини, то есть, когда люди откровенно говорят, чуть ну, это две правила. разные позиции. Э -э -э Что-то я не так сказал? Чуть-чуть, да, чтобы просто корректно. Ни ляшко, ни головко от свободы в комитет не явились. Ну, ну, то есть не дали. Свои а глаза. члены БПП явились, но сидя опускали глаза и не поднимали руку. Правильно. Ну, про БПП, наверное, ты этого и ждала. Нет, не я, если ну, честно, это... вот я БПП... думала, что фракция БПП все-таки ориентируется Смотри. на главу комитета. Я думаю, что фракция БПП ориентируется на. У нас есть власть, мы избрали кабинет министров. И если Гройсман хочет убирать Насирова, он это сделает. У него есть для этого конституционные полномочия. Это не должно делаться руками фракции БПП. Мы избрали правительство, оно должно делать. Но когда наши коллеги, и мы, наша позиция открыта, то есть всем все понятно. Когда наши коллеги, которые говорят, мы оппозиция, насирова надо в тюрьму, это... но когда приходит им возможность выступить против. Они на деле не против, а на эфирах против. Вот против такого я выступаю категорически. И поэтому так меня возмутил спич... И... Я я И поэтому меня так возмутил спич представителя Батьковщины, который нам говорит об офшорах. Юлия Владимировна Тимошенко, которая пионер украинских офшоров, открыла свой первый офшор, когда мне было 12 лет. И мы говорим... Мы о... молоды просто. Но, к сожалению, уже не так. Это просто Юлия Владимировна много лет у нас. С 2012 по 2015 год за лоббистские услуги. Есть такая история, что в США все компании, Дмитрий Гнап может подтвердить, лоббистские компании сдают официальные отчеты, на кого работали и за сколько. И с 2012 по 2015 год за лоббистские усилия и помощь Юлии Тимошенко компания Уилли Рейли получила миллион сто пятьдесят тысяч долларов США. В том числе с офшорных компаний, с офшорных счетов. Миллион сто пятьдесят тысяч долларов. Если взять декларацию Юлии Владимировны Тимошенко, то выходит, что ей надо было 600 лет. 600 лет работать, чтобы заработать только на то, чтобы оплатить лоббистскую компанию. Еще год на перелет, пару лет на парикмахерскую и так далее. Я извиняюсь, как при этом можно говорить о цинизме и двойных стандартах? Спасибо, у меня было личное. Олексій. Мені дуже просто на це відповідати. Перша відповідь. Я хочу нагадати, що в 2012 році, на відміну від вас, який був партії регіонів, Юлія Володимирівна сиділа у в'язниці, яка була туди кинута вашим шефом партії регіонів, паном Януковичем. І вона була виправдана українськими і міжнародними судами. У всіх справах, які ви пробували випробували назад, нагадати які справи? Я на Перша скажите. справа це справа про закупівлю швидких допомог вперше То за історію Рейлі, України скажите. для села. друга справа що, ніби кіотські гроші були виплачені на пенсії, і ви зараз Пане кажуть, Сергій, звідки Юлія Володимирівна сиділа у в'язниці в 2012 році, а ви були в партії регіонів. Вы будете ее обвинять? Не, я буду спрашивать, звідки она взяла миллион тысяч Сергей, ну как-то последнее время, обращаясь к любому представителю батькивщины. Блок Петра Порошенко вот, все-таки всегда вспоминает о, о деятельности Юлии Владимировны, о ее офшорах, вот, о, о том, что было когда-то давно. Вот сегодня вы отвечали на эти, можно сказать, закиды. Почему так сейчас происходит? Ну, я думаю... Тут дві речі. Перша річ, це жоден, я думаю, бізнесмен більш-менш середньої роки не може заперечити, що він без сумніву використовував шорні схеми. Чому? Тому що держава встановила такі правила гри, про яких неможливо було сплачувати ті драконівські податки, чи сплачувати хабарі, податкові і всім іншим контролюючим органам. І тому питання є в іншому, якщо ти як бізнесмен. Приходиш в політику, то перше, що ти повинен зробити, це змінити правила гри. Тим більше, якщо ти знаєш, як це було. Тому я хотів би, щоб кожен розумів, що є ситуація діючих політиків, які користуються тими ж самими офшорами, які використовують старі методи сматрящих на підприємствах. І є період, коли кожен з цих політиків можливо займався бізнес-бізнесом, і тут ми повинні це відокремити, бо коли прямо задають в лоб питання по президенту або по прем'єру, або по будь-якому міністру, по голові національного банку і не відповідають на це питання, бо вони саме сьогодні займаються цим, перебуваючи на таких високих посадах, а пробують згадувати події двадцятирічної давності, тому я й кажу: тут абсолютно інші в'явагові категорії. Так вы верите, что вот эти международные расследования, которые в этом году появились в таком количестве, что они действительно помогут Украине побороть коррупцию? Нет. Не помогут Украине побороть коррупцию. Потому что Украина что-нибудь придумает, придумает, чтобы не побороть коррупцию. Поэтому я, я думаю, что это долгий процесс. Я думаю, что произойдет, так это, конечно, Соединенные Штаты и Великобритания, ну, в общем, англосаксонский мир, конечно, станут гораздо более тщательно проверять да, этот весь поток денег. Вот. А Украина, это, это позже. Я людина, яка в мире э, и звик не приходит. Це означає жити по-новому, перестати брехати, перестати давати обіцянок, які на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати. Із всіх інтерв'ю, на яких я був за часи своєї публічної діяльності.